Привет. Привет, Оля. Ой, у меня тут интересная штука. Я ее сейчас проживаю. Типа аллергия какая-то. Началось это лет 10 назад, когда я была в браке. Просто, значит, начался дикий вот отек. Пекут глаза, печет нос, чихаю, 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 чихаю. И года через 2 вот такой симптоматики я пила какие-то противоаллергические препараты. Дело чуть до астмы не дошло. Я вообще не аллергик. То есть у меня никогда в жизни ни на что не было, ни пищевой аллергии, ничего. Потом мы с мужем развелись, я переехала в Питер, как бы там жили, там периодически тоже это возникало. Потом проходит, оно вот я не могу вот эту нитку уловить, когда оно возникает. Сейчас я вообще живу уже в третьем городе, живу одна, отдельно. Никого нет, ни мужа, ни мамы, ни подруг. Я ни с кем не снимаю жилье, я живу просто со своим ребенком. И вот опять у меня вот это состояние, что у меня пекут глаза, и вот я постоянно чихаю. Зима, лето, есть отопление, нет отопления. Я вот сейчас опять вот эта симптоматика, и я чувствую, что от этого у меня слабость. И вот оно 2-3 дня и прошло. И оно вот с какой-то периодичностью возникает. Мне настолько интересно уловить, откуда растут эти ноги. Вот уже как будто территориального конфликта вроде как нету. Но почему вот это происходит? Кажется, сейчас я могу ошибаться, сейчас подумаем. То есть любая аллергия– это конфликт расставания. С кем расставание-то? Говоришь, когда началось? 10 лет назад? Мгм. Когда ты где была? В браке в Москве. А с кем тогда расставалась? Ну или рассталась до? Ну, только что с прошлой жизнью. Еще. У меня не было ни с кем близких отношений. Ну, не знаю, с подругой было тяжело расставаться. То есть я уезжала с города и очень по ней скучала. Не идет, не туда. С кем ты рассталась 11 лет назад? Господи, ни друзей, ни подруг, ни мужчина, ни родители. А в браке ты давно там была? 11 лет назад, ну, мы поженились в 2014 году. А началось в 2015. Ну, 15-16. Ну, то есть уже дочка родилась. Да. Я ушла от него, дочке был год. Мы съехали на другую квартиру, и через полгода я вернулась. И это началось. А что с той квартирой было? А это была родительская квартира, такая, ну, как бы служебная. Так. Ну, все, я там жила. Сложновато было одной. Сказать так, что очень. Родители помогали. Хоть они и жили в другой стране на тот момент. Ну там еще раз назови симптом. Как глаза там, что? Ну, тогда как бы, ну, слезятся глаза, ну, чихаю, слезятся глаза. Вот слезятся, печет глаза, печет глаза. Пекут глаза, слезятся, сильная вот с носа вода прям. Хорошо, вот здесь у меня, вот здесь у меня то, от чего у тебя слезятся глаза. Мгм. Я к тебе начинаю подносить. Я хочу отстраниться. Зачем? Я вот так делаю. Да, что там?
Что здесь, да, от чего вот лет 10-11 назад у тебя начало э, печь и слезиться? Вот это здесь, Мне страшно до жути. вот это здесь. От чего хочется тебе отделиться? Что здесь страшно? Что там страшно? Там что-то страшное в этой квартире. Да, вот что это? Что у тебя до сих пор печет глаза и слезится? Потому Что что ты? я-то до сих пор по всем квартирам таскаю. Так, что ты таскаешь по всем квартирам? Говорит, не показывается. Молчит. Скрытный. Чего там в той квартире-то было? Не то. Ну, все. Страшно было, небезопасно. От чего? А, нет, нет, я не туда пошла. Не там, не в безопасности дело. Там я не чувствовала никогда себя дома. А сейчас чувствуешь? Впервые за очень-очень много лет. И поэтому меня удивило, почему этот симптом вернулся, когда я наконец-то обрела отдельное от всех жилье. Так что ты в каждое жилье приносишь? Страх, Какой? то какой-то небезопасности, я ничего не могу понять. Вот у меня здесь то, что тебе небезопасно. То, от чего у тебя печет глаза. А, я вот на самом деле много слушаю вот истории здесь, когда вот постоянно ты приезжаешь туда, кто будет кто-то триггерить, кто будет мешать жить, мешать находиться свободной в собственном жилье. И вот я чувствую, что я здесь осталась одна, но вот как будто бы мне страх, что появится в жизни человек, который вот Да, вот здесь кто тебе там будет. 10-11 лет, 11 лет назад, кто тебе там мешал? Так это здесь он? М-м, Так, а что здесь? Я вот к твоим глазам приближаю. не вижу. Я как будто бы даже привыкла с этим. Вот ты уже приблизил, и я чувствую, что это как стало частью моей жизни. Ну, Я не знаю, что это. может и не надо тебе от этого избавляться. Да мне такое чувство, что оно даже на какие-то другие сферы отпечаток дает. Ну и ладно. Мне мешает это. Чем? Я не хочу испытывать эту слабость. Я не хочу испытывать этот симптом. Я не хочу чихать. Не хочу эти сопли по колено. А что-то я заставляю себя постоянно делать, как будто бы. Что-то я терплю и не могу понять, что. Вот что я хочу разобраться, что я терплю. И здесь я это же ведь терплю. Я там это терпела, потом я это терпела в Питере, а теперь я это даже одна терплю здесь. Фу, у меня прям пошло, меня тошнит до жути. Невыносимо, вот прям реакция. То есть я, ну, как будто бы действительно на что-то не хочу смотреть. И это вот как будто бы вот такое мое, голова кружится ужасно. И вообще вот так хочу закрыть глаза. И только бы не видеть, только бы не смотреть. А не могу понять на что. Аж аж, аж ноги онемели. Ну, как бы вот как все тело атрофировалось. Я как будто бы становлюсь обесточенной. Я прям вот
Я замираю от этого. Хера себе. То есть я не могу это увидеть. Но вот это направление терпения, вот да, что мне видеть? Я довожу себя до какой-то вот точки определенной, то есть я соглашаюсь, медитирую, пытаюсь быть гибкой, но наступает момент, когда оп, и пекут глаза, как бы все. Мы отдыхаем, мы ложимся, мы не терпим. И как будто бы вот это вот такой сброс происходит. Я сбрасываю, я вот чихаю, вывожу это все. Но вот я не могу вот эту вот собрать конструкцию. Можешь. Могу? Да, сука. Мне нужно время для того, чтобы собрать эту конструкцию самой. Не знаю, что тебе нужно. Ну, то есть у меня есть силы на это справиться, да? Конечно. Мгм. Обидно, что не получила волшебной таблеточки. Интересно. Так что ты терпишь-то? А что тебя тошнит? Чего не делание? 10 лет уже тошнит. Ну, так и есть. Я терплю, да, и внешний мир мне это показывает. Это внутри сидит комплекс несостоятельности. Я терплю и не могу смириться с этой позицией, что Как я это до сих пор появилось? не... Как это появилось 10 лет назад? 11. Ну, муж говорил мне, да, что я там не работаю, ничем не занимаюсь, Ну, что как бы я не состоявшаяся. И я понимаю, что он это говорил, потому что я действительно это внутри сама чувствовала, что что как тогда? будто я никто. Так, и что Я тогда никто. каждый день происходит сейчас? Я не могу выстрелить. Не могу выстрелить в своей жизни. Ой, бля, как больно. Я Да. задыхаюсь от И этого. кто ты тогда такая? Я, не, м- я вот как будто бы никто. Я могу быть кто, если я А для кого тебе нужно... Давай так, для кого тебе нужно быть кем-то? для Кроме мужа. себя. Кроме мужа. Не, Для мамы? не знаю. Да нет, как будто бы и пофигу. Для папы, Я не может? знаю для кого. Для папы? Для всех? О, А что люди скажут? Для людей. интересно. Да, Так а да. что не скажет? Так а что не скажет-то? Хоть слово назови. То я никчемная. Может, тебе пора побыть никчемной? Ты что? Это же ужас Ты какой. что? Ну, пару минут хотя Ну, бы. пару минут? Ну, я в течение дня пару минут позволяю себе, когда уже не могу уже ничего делать, уже лежу Пару и минут прямо никчемно. сейчас. Прямо сейчас Да, мне так страшно. я вижу. Я вся на нервах. Смотри, сейчас люди на тебя смотрят. Да вроде и не страшно. Вот они смотрят на меня. Так, ты никчемная.
О, с подмышек аж капает пот. Так, То есть мне так стыдно, просто капец как стыдно. так. Вот мне кажется, что меня все осуждают, что я ничего не добилась в жизни. Ну, окей, да, допустим. И что? Как будто бы тогда дело и не в других людях. Вот я смотрю на них, и что, и ничего. Значит, что-то другое Для кого ты должна живет. была добиться в жизни чего? Откуда ты вообще взяла, что нужно в жизни что-то добиваться? Женщины откуда вообще-то взяли? Слушай, я где-то это насобирала еще такое, знаешь, лет с 14, с 15, какие-то мамины подружки, какие-то родственники, вот какие-то по крупице. Вот по крупице это, ну, 20 лет собираю, что, ну, как бы я должна быть кем-то, я должна управлять процессами, создавать, должна реализоваться, иначе жизнь потеряет смысл. Зачем тогда я здесь нахожусь? И меня это удушает изнутри. Я не могу расслабиться. Давай, уже мат пошел, давай. Пошел, ма? Да, как бы я, ну да, я заебалась. Быть кем? Я не могу. Да, я как бы, я чувствую, что ну да, там сначала я ленилась работать, потом я была мамой, женой, теперь я вот ну, какую-то тоже свою жизнь живу. И я понимаю, что я все время вот просто тащу этот поезд за собой, который говорит, ты должна. Так, что 10 лет, 11 назад случилось? Вот у меня здесь, что у тебя глаза печет и слезятся. Что здесь? И чихаешь еще на это. Я чихаю жутко, да. Вот на это ты чихаешь. Откройся мне, пожалуйста. Нельзя больше на это чихать и глазами реагировать. Как теперь? Хорошо. Как теперь реагировать? Как реагировать? Да. Любить это? Что именно? Не знаю, что. Что-то, что так не принимаю я в себе. Что ты там не любила? Уже 10 лет не любишь. Свою слабость? Да. Я очень боюсь быть слабой. Мне нравится, когда ты слабая. Мне тоже. Мне хочется тебя сразу полюбить, немножко потискать. Мне было очень страшно. А когда ты сильная, мне хочется отправить тебя на войну. А, Я там нахожусь В, эти ар- в 10 армию, лет. в армию, в армию Ну, хочется. я в армии, да. Я в Да, армии, я каждый день у меня живу по режиму, который сама себе создаю. на здоровье. Я хочу быть слабой, но не знаю как. Так. И ни к чему не побудь еще немножко. Еще минутку. Слушайте, а там в этой никчемности люди очень простые в этой никчемности. Они очень легко живут. Что с армией делать?
Ты же не справишься Контракт, контракт надо расторгнуть. Сколько тебе нужно времени, чтобы расторгнуть? Сказать, признаться, сказать, я слабый, я не воин, я, ну, армия, я попутала на самом деле, вот, и я пытаюсь стать, а, мне просто въелось то, что ты сказала, служебная квартира, и мне это въелось, вот, и я думаю, что здесь не просто так, ты в армии, вот, ты понимаешь, о Да, чем я сейчас говорю, конечно. вот, и сказать, ну, это армия не мое. Я послужила и поняла, что армия не мое. Мое это быть слабой, затисканной, за, за сексуально затисканной, вот, и счастливой женщиной, которая сидит дома и ничего не делает. Ну, цветочки поливает, там Так можно, да? учится готовить тарталетку какую-нибудь, там, из теста, там, или что-нибудь, печеньку Ну, какую-нибудь вкусную. Да и все. И это весь смысл жизни моей. не вяжется чуть-чуть. С чем? С армией? А, да тут с армией ладно. Я не могу хорошо связать, как может быть женщина и слабой, и расслабленной, и работать при Зачем этом. тебе работать? Если ты слабая, тебе ни в коем случае работать нельзя. А содержать Как? то меня. А сколько тебе нужно мужчин, чтобы тебя содержать? У меня нет мужчины. Ну, сколько тебе нужно? Во вселенную? Одного хватит? Ну, Ну ладно, да. тогда одного тебе, который тебя будет То содержать. есть вот мой путь, он такой. То есть Но если ты хочешь быть сильной, тогда твой путь это армия. И ты его сейчас армия, проживаешь. работа. Работа, армия, там пытаться заслужить какую-то там награду, там призвание и все такое прочее, чтобы снять с себя непорочность свою. Вот. Либо ты идешь в слабину и говоришь своему будущему мужчине, говоришь, что я сделаю все твои фантазии, исполню, вот, и буду нахлебницей для тебя, и все. И буду просто счастливо тебя встречать каждый день с ну, из армии тебя буду каждый день встречать. Да, я это 11 лет назад и потеряла, ведь я всю жизнь так хотела. Да, Просто выйти замуж, но готовить. ты просто чуть-чуть это попахиваешь немножко, у тебя немножко воеводство есть, ну, такое, знаешь, твоя вот часть армейская у тебя, она и до армии, как ты только, она еще была. То есть она у кого-то, у тебя, кто из родителей у тебя военный. Отчим. Ну вот она у тебя от него. Понятно. И ты вот с этой частью немножко не заслуживаешь тискания от мужчины. Мгм. Вот эту часть, если ты от армии по-настоящему уволишься, вот, тогда тебя можно тискать, любить и делать это много. М, ну, хорошо, я поняла. Ну, то есть у меня есть 2 пути, и просто я выбираю, да. Я либо позволяю себе эту жизнь в любви и расслабленности, либо просто слежу в армии, Либо заканчиваешь карьеру военнослужащего. либо заканчиваю карьеру военнослужащего в страдании, с пекущими глазами, с соплями. Чихаешь на всех.
чихаю на всех, да, и все, да, пытаюсь что-то там в жизни добиться. Да. Нифига, как я так это потеряла, и почему? И главное, мужчина А, такой пришел в жизнь. папа твой, он какой? Кем он работал? Папа никем не работал, он лежал на диване все время. Вот, это твоя судьба. А мать его все время заставляла работать. А он так классно. Он пойдет в Зачем? Ты гараже. представляешь, жениться, ну, выйти замуж, чтобы заставлять потом и своего мужа работать. Что это за, ну, откуда это вообще взялось вообще? Ну, как бы, типа, так положено. Откуда Женщина взялось замуж. женщине взять специально такого мужчину, которого нужно потом заставлять? То есть, ну, она по сути воевода, она что же там его, встать, одеться, ну, Да, да, да. ну, Она же все, потом вот теперь все-таки военного говоришь, и да, нашла. выбираешь Да. судьбу папе, говоришь. Я на диван. Да, мне на Э, диванчике и раздетый, и голый. Да, ждать, И ждешь своего ждать, мужчину. когда, Каждый раз ждать своего. мужчина приходит домой и видит тебя на диване голый. Все. Я так и хотела. Я когда замуж Но выходила, не я так и смогла, хотела. не смогла. Не смогла. Он говорит, нет, иди работай. Он говорит. Ему не надо Кого? было, чтобы я его Это голой встречала. ты Ну, просто кого-то не того нашла. я да. Либо ты нашла себе еще одного армейца, да, либо что-то не то. Армейца, да. Чтобы вместе пахать, поднимать целину. Ой, неисправимый. Ему не надо было мое обнаженное приветствие в доме. А мне просто хотелось варить борщик, заниматься ребенком, печь эклеры там. А потом как бы мне пришлось действительно себя перестраивать, как, ну, что как бы надо пахать, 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 а оно не шло. И мы расходимся, и я в Питере снимаю квартиру с подругой, которая просто, она генерал на 5 работах. Что ты без генерала жить вообще никак не можешь? Да, это просто ужас. И Ну, она меня все время я имею в гнобит. виду, и нормальный генерал, давай я тебе расскажу. Нормальный генерал ждет, когда его жена встречает обнаженный его дома. Да, Все, это да. нормальный генерал. Все остальное это уже, ну, не то. Это уже это подделка китайская. И мы 5 лет Все прожили с остальное это этой. какая-то армия. Это ты не в семью попала. Это была армия. Это была армия, где постоянно я слышала, что Все, я тебя увольняю, Оля. всё, Что тебе нужно, чтобы я тебя уволил? всё, ты уже сказал, что и ты меня даже увольняешь. Все, хватит. Это нормально быть женщиной, которая просто дома ждет своего мужчину. Вот. 10 лет я потратила на то, чтобы себя переделать. Теперь будем заново, но побыстрее, не 10 лет. Причем мне все время мой отчим говорит: "Оль, ну тебе надо замуж, ты создана для брака, ты создана для того, чтобы вот чтобы быть просто красивой, хорошенькой. Да занимайся своими делами, конечно же, там, веди эфиры, может, какие-то, ну, Цветочки, не цветы домашние на Авито продавай. да, продавай на Авито, ты очень хорошо бисером плетешь, делай украшения девочкам". Не знаю, там, просто общайся, там, наряжай, ты хорошо, у тебя хороший вкус. Но тебе не надо пахать, тебе не надо быть мужиком, тебе не идут яйца, Оля. Мне он все время это говорит. Он так сейчас он так к моей маме как раз вот так и относится. Чтобы, не дай бог, она там лишний километр не прошла. Подвести, отвезти, цветочки. Говорит, да тебе так же надо. А я ж, нет,
Я что, должна что-то это? Только вот я что, ни на что не способна? Я что, только для борщей гожусь? Да, вот Понимаешь, что в башке? теперь твоя мама с твоим папой сейчас. Да, и говорит, больше она его не заставляет работать. Сейчас я Нет, чуть-чуть не, отмотаюсь, сейчас мы чуть-чуть отмотаем. Она его больше не заставляет работать. Она сама не работает. Она говорит, да, говорит, ну, если ты считаешь, что нам нужно поголодать, мы голодаем. для такой женщины сразу хочется убить кабана. Да, вот и все. Так, давайте сделаем минутный перерыв.